Засідання Ради України НАТО чи піде справа далі за непокоєння в Радбезі ООН? сьогодні поговорять про Україну. А також має розпочатися режим припинення вогню, чи буде він таким же хитким, як і був раніше. Про це будемо говорити з гостем цієї студії Михайлом Пашковим, директором програм зовнішньої політики та міжнародної безпеки центру Разумкова. Доброго вечора Добрий вечір. Власне, ми вже почали дещо угу. говорити про міжнародну безпеку, що стосується України, і я хочу зазначити, що з першого. Квітня, за результатами останнього засідання у мінську, було домовлено знову ж таки про так званий великодній режим припинення вогню, і він має вже, от буквально від сьогоднішньої півночі, розпочатися. Але знаємо, що всі ці розмови вони завжди закінчувалися нічим і зазвичай російська сторона. Перша відкривала вогонь, і з нашої сторони йде мова, що так, ми погоджуємося на припинення вогню, але якщо буде загроза, то ми будемо наша відповідь буде адекватною і відповідною. Тож, чи наскільки довгим може бути цей режим припинення вогню? Знаєте, я би все таки вслалася на. недавние слова Леонида Кучмы, переговорщика в Минском формате, который говорил о том, что в данной ситуации просто необходимо некое политическое решение, причем на уровне не министров, а высших лиц в нормандском формате. И он, безусловно, прав в том плане, что Россия это блокирует, вот, не видит целесообразности. С одной стороны, с другой стороны, мы давайте вспомним, что подобного рода решений было уже немало, и немало было деклараций о Прекращение огня, причем односторонних, с украинской стороны. Уже президент отдавал подобные рода команды и публично. Вот, поэтому питать иллюзии в плане того, что это наступит перемирие, и наступит какой-то режим без, скажем, военных действий активных, вот, наверное, не приходится. Очевидно, будет определенный спад активности, потом он будет нарушаться эпизодическими вспышками активности в той или иной населенных пунктах. Вот, и в конце концов все вернется к исходной ситуации. Вряд ли стоит рассчитывать, что Минский процесс вот в нынешнем формате, вот в том виде, в каком он сейчас существует, поставит точку или как-то создаст какой-то определенный, скажем так, режим неведения огня на этой территории. Ну тут можемо говорити про те, що може змінити цю ситуацію. Я хочу зазначити, що вже за декілька годин має розпочатися засідання Ради безпеки ОНУ Сполучених Штатах Америки, і там якраз будуть розглядати питання України в контексті гібридних загроз, адже те ситуація, яка склалася на сході нашої країни, це яскравий приклад цієї гібридної гібридності. І там будуть представники України також виступати. От я вже читала Тараса Березовця, політолога, який буде робити свою доповідь там, що Росія всіляко намагається зірвати це засідання. і щоб воно не, навіть не розпочалося, не те, щоб навіть виступити зі своїми якимись аргументами, а навіть його е, заборонити. Это инициатива Украинского мида, которая поддержана была потом рядом с стран, в том числе и США. Мне кажется, это очень важное будет мероприятие, заседание по трем причинам. Во-первых, это напрямую касаемо Украины, страны, которая четвертый год уже находится в состоянии фактически гибридной агрессии со стороны России. Вот. То есть для нас такой сигнал ключевой международной организации, безусловно, очень важен раз. Во-вторых, это происходит на фоне э, состоявшейся недавно встречи на Мальте. Вот и резолюции э, Европейской э, народной партии о в том числе о гибридных угрозах, о информационной экспансии, противостоянии, вот и плюс ко всему еще давайте добавим то, что в Европе... Европа, Европейский Союз и НАТО приняли совместную декларацию и сейчас разворачивается сеть центров противостояния гибридным угрозам в Европе и один из таких новых центров будет будет создан в Хельсинки в нынешнем году, насколько я знаю. Вот поэтому в этом плане безусловно это очевидно важно и с другой стороны это важно и в том плане, что дает сигнал определенным европейским элитам, которые, скажем так, пребывают в состоянии такой, может быть, не эйфории, но такого условного понимания о действительно реальных угроз, вот этих вот гибридных угроз, которые происходят, идут в данном случае с Востока. И в этом плане, безусловно, это свидание очень важное. Еще плюс важности его еще и в том, что за последние несколько месяцев ООН, в том числе и Совбез и Геннадий приняли ряд э, э, важных документов, которые связаны именно с этой проблематикой. Я имею в виду, во-первых, это резолюция по Крыму в декабре месяце, потом было, э, совме, было заявление, резол, резолюция Совбеза ООН по противодействию терроризму и э, резолюция по, предвар... по охране э, э, критических субъект... объектов инфраструктуры от э, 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 террористических нападений. То есть это все вот идет в, в одной плоскости. И вот это, э, как мне представляется, является весьма важным. Это, э подтверждает правильность и убедительность украинской позиции, и во всяком случае ориентирует и мировую сообщество, и, и Европу на такую важную, серьезную угрозу, которая сегодня встала, и против которой нужно найти адекватные ответы, как в рамках Европейского союза, так и в рамках в том числе НАТО их совместных действий, и с привлечением Украины, безусловно. Ну, якщо повернати повертатися до рамок мінського формату на тому тижні в деяких змі з'явилася інформація, що нібито ведуться перемовини? Ну звісно, немає офіційного підтвердження цієї інформації, що нібито йдуть перемовини про те, щоб долучити до мінського формату безпосередньо Сполучені Штати Америки, і е, іноді звучало і зі сполучених штатів деяких посадовців е, можливість долучення до мінського процесу, чи міг би якось врятувати? Минский процесс до улучшения непосредственно с полученных штатов американцы заявили о том что они будут участвовать в этой в процессе урегулирования на востоке весьма активно подключаясь скажем так не к нормандскому формату а скажем двусторонним контактам и прочее, прочее. поэтому сейчас наверное говорить о, скажем так, сегодня или завтра подключении штатов именно к нормандскому формату, наверное, будет преждевременно. Такие предложения уже звучали, звучали в том, и с учетом того, что необходимости расширить этот формат и до рамок подписанта Будапештского меморандума. В данном случае, как мне представляется, сегодня внешняя политика США в отношении и Европы, и э, ситуации, которая происходит сегодня на, на востоке Украины, она формируется, она кристаллизуется, и, э, наверное, очевидно, в ближайшее время мы э, увидим более четкую позицию э, американцев, но то, что она уже достаточно... Э, Явно показувати своє отношение к тому, що відбувається на востокі було недавнє заявлення Тіллерсона по тому поводу. От російської агресії ну от про російську агресію говорив і Єн Столтенберг, yeah. генсек НАТО. Він вчора сьогодні, тобто, було засідання Ради України НАТО. Вчора Росія НАТО, якраз після засідання Росія НАТО, Столтенберг говорив про те, що вони засуджують останні дії Росії і щодо визнанням документів ДНР ЛНР, і введенням рубля і так далі. На вашу думку, для чого Росія зараз робить ці кроки? Это конфлікту, це створення дополнительного плацдарма і спроба вивести протестирувати кратким так звану красну лінію, обозначила Україна. Я не виключаю варіанту, що Росія в перспективе может пойти далі. То есть речь идет в данном случае не просто о признании документ, документов ДНР ЛНР, не просто о введении рубля, а о, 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 уже интеграционных процессах, которые были обозначены э, не столь давно э, в Ливадийском дворце в Крыму. Вот, я имею в виду э, Интеграционный комитет э, Донбасс-Россия. Вот, нам нужно учитывать такой, именно такой вариант возможности, э, э, Інтеграції в мягкої в жорсткій формі ДНР ЛНР в Росії. Тим більше, що лідери ДНР ЛНР об этом вполне панітка заявляють і е, заявляють також о том, що вони е, возможно в перспективі прийдуть референдуми цю тематику. И это послужні словні сигналом Росії. Тому ми должны це безусловно учитывать. ну от лідери ДНР ЛНР не тільки їздили в Росію щодо от, про я маю на увазі цього комітету інтеграційного да, 17 який 17 відбувався, років. і вони також їздили і на річницю до Криму святкували приєднувати. На Криму это, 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 до Росії. Да, тобто, якраз дуже активно йде перемовини про це. Якщо ми говоримо про процеси інтеграції, які ви бачите варіанти цих процесів. Тут, можливо, три варіанти. Перший смягчений варіант поетапної інтеграції, це Придністровський варіант. В більшій степені такий полузаморожений, заморожений характер носить. Це вот, ну, тема відділення розговору по Придністров'ю. Второй варіант це стіна Абхаз. вариант это заключение договор признание России независимости заключение договоров о сотрудничестве и партнерстве и третий это наиболее жесткий вариант это э, Крымский вариант вот поэтому как мне представляется эти варианты все исключать нельзя безусловно мы должны учитывать и то и то и, то, и, и первый второй и третий плюс ко всему иметь в виду и так называемую сакральную дату 18 марта 2018 года выборы президента России повернемся до заседания Рады Безпеки ООН, де будуть розглядати гібридні загрози і питання України безпосередньо з нами на прямому телефонному зв'язку зі Сполучених Штатів Америки Пітер Залмаєв, директор міжнародної організації Євразійська демократична ініціатива. Доброго вам вечора. Да, добрий вечір. Розкажіть, будь ласка, більше про те, як буде відбуватися ця подія, хто буде виступати зі сторони України? І я чула про те, що Росія всіляко намагається заблокувати цей процес. Я так розумію, вже за декілька годин має розпочатися, чи нічого не змінилося, чи буде це засідання? Ви знаєте, яке ми говоримо, уже йде, і на сам ага. ділі підходить кінцу. И украинские представители уже выступили. Надо отметить в первую очередь, что украинская миссия явилась спонсором этого мероприятия. В частности, Владимир Ельченко, который постпредставитель Украины в Совете Безопасности. И посвященное мероприятие, этот брифинг посвящен гибридным угрозам всемирной безопасности. И проходит он в формате открытого заседание Совета Безопасности. Это беспрецедентное на самом деле мероприятие, потому что это первый раз, когда такая тема о гибридных угрозах э, обсуждается в, в стенах Организации Объединенных Наций. Выступили несколько человек уже, в том числе представители э, украинских... Э, исследовательских центров, в частности Тарас Березовец, представитель Института будущего Украины. Профессор Мотель выступал, это американский профессор украинского происхождения. Сам ä, Владимир Ельченко, постпред Украины, выступил. После их выступлений первая, первая делегация, которая взяла слово, была американская делегация. Представитель Америки выступил в очень жесткой форме ä, по поводу ä, действий России ä, по отношению к Украине в контексте вот гибридных войн. После чего вы взяла слово, взял слово представитель Великобритании. Как вы знаете, Великобритания является председателем в этом году Совета Безопасности. Но, как вы заметили, действительно имела, имела место попытка Российской Федерации, делегации России, если не сорвать то помешать проведению этого мероприятия, в частности, сегодня были разные планировались разные мероприятия, и Россия пыталась а, м, инициировать проведение другого мероприятия. Тем не менее, это не получилось, и представитель России вынужден был прийти и сидеть сейчас а, в зале заседания. То есть я так понимаю, что Россия еще своего слова, своей ответы не давала? Я думаю, что и не давала, и я не думаю, что мы дождемся выступления представителя России, который сидит за все время, вот как я наблюдаю, В залі засідання сидить а, во время плінії з кам'яним лісом. Нічого не записує і ніяк не реагує на а, то, що говоріться і обсуждається. А чому власне така реакція? І а, ця конференція про якщо ви говорите, що це безпрецедентно, і це вперше обговорюють гібридні загрози. А, що може бути якимось наслідком, що може допомогти якось Україні після цього після цієї конференції? Ну а, а, а непосредственных механизмов а, как таковых сейчас нет, то есть мы не можем пока ожидать, допустим, а, а, принятия какой-либо резолюции, осуждающей а, главного зачинщика гибридных войн на данный момент в нашей истории, это Россия, и в частности против Украины. Но, тем не менее, я думаю, что это, учитывая, что это прецедент уже создан, вполне возможно обсуждение этой же темы уже на уровне Генеральной Ассамблеи и так далее. То есть мне кажется, что лед тронулся, это очень, очень важно, и я упомянул уже выступление американского делегата, которая меня очень сильно обнадежила, потому что, конечно же, в Вашингтоне Всех наблюдает за политикой, за дипломатией Америки, имеет место такой когнитивный диссонанс, что ли, когда из уст админи... представителей администрации Белого дома, в частности президента Трампа, можно услышать одни вещи, а вот из уст дипломатов на уровне, допустим, делегации в Совет Безопасности Америки можно услышать достаточно традиционные, понятные нам вещи, достаточно жесткая оценка ситуации. Я как бы не услышал существенно разницы с теми заявлениями, которые делались при президентстве Барака Обамы. Так, дякуємо вам за інформацію. Дякуємо, що представляєте Україну на міжнародній арені. Пітер Заламаєв, директор міжнародної організації Євразійська демократична ініціатива. Про засідання Ради безпеки ООН і конференцію щодо гібридних загроз. Шламова говорять там про Україну. Тож це. Залишає оптимізму для нас вимушені завершувати. Ви вичерпався час з нами в цій студії був Михайло Пашков, директор програм зовнішньої політики та міжнародної безпеки центру Разумкова. Дякую вам за Всі цю хороші. розмову.